И перестал он узнавать знакомых ему людей. Забывал число, месяц, год. Не знал, где он находится. Потом возникли дрожание конечностей, осторожная, неуверенная походка, а затем последующие параличи. Подросток под влиянием спиртного буквально озверел, стал раздражительным, агрессивным, замкнутым. В поведении его обнаружилась отчужденность. Запомни, потребление алкоголя, особенно в раннем возрасте, когда формируется личность, не только нежелательно, но и недопустимо. Понял. Что, будешь пить?